водка! Это страна чужая, это... Армейские игры в современной путинской шойгушной армии. Это не я армию дискредитирую, это она сама себя дискредитирует. Другое дело, что говорить об этом, конечно, запрещено. Тем не менее, я скажу. Во что сейчас играют в российской армии? Ну, скажем, солдаты срочной службы. Ну, в мое время, в советское, там еще пионерами, там Зорница была такая игра, там что-то бегали с деревянными автоматами, кричали «Ура!» там. Вот. А сейчас в армии играют в 5.45 и в 3 скрипа. Слышали вы такие игры? Одна игра называется 5.45, другая 3 скрипа. Обе они по ночам. Проводятся они, эти игры, в кавычках, в назидание молодым несчастным солдатам, которые имели неосторожность дать присягу и подписать ее. Присяга, с моей точки зрения, это юридически, это кабальная сделка. От тебя, от солдата все, а солдату ничего. Точнее, как это ничего? Вот, например, такие игры. Суть игры 5.45. Солдатам не дают спать. Ну, это как наказание. Кто-то проштрафился, там сотовый телефон припрятал. У кого-то заточку нашли. Боже упаси, разве можно солдату иметь при себе что-то острое? Да, даже там штык-нож, это понятно, разрешенное. А вот все острое, там ножницы, там перочинные ножички, это начальство все отбирает. Да мало еще за что можно наказать солдата. У него вообще прав меньше, чем у кошки, которая там ходит где хочет, без всяких паспортов, военных билетов. И надо солдату это периодически напоминать. Это как там в 19 веке пьеса Островского. Мне понравилось выражение: подчиненный должен быть трепетен. Слово трепетен. Вот и солдат современной российской шойгушной армии тоже должен быть трепетен. А чтобы сильнее трепеталось, надо его еще не давать ему спать, чтобы, так сказать, ходил, так сказать, и только и думал, как бы ему затрепетать. Суть игры. Отбой, время отбоя 10 часов вечера, до 6 положено спать, и правильно. Вот, но спать солдатам не дают. Либо офицер, либо там помощник его, старшина, там сержант, помком взвода или кто. Приказывают смирно. И так стоят солдаты с 10 вечера, час, 2, 3, до без 15 6 утра, 5.45. В 5.45 командуется наконец-то отбой, и 15 минут дается солдатам на сон. Формально сон состоялся, фактически вы понимаете себе состояние молодых парней, которых сейчас вот-вот поднимут. Бег, зарядка, форма номер 1, обнаженный торс, по команде оправиться и так далее, и так далее. Какая у них будет боеспособность? Игра другая, называется 3 скрипа. Надо же разнообразить, не все в 5.45 играть. Игра в 3 скрипа заключается в том, что да, в 22 часов 22:00 команда отбой. И действительно, солдаты все залегают, как положено. Но тут же стоит опять-таки или офицер, командир взвода там или старший, или помком взвода, значит, старшина, сержант. И опять их главная цель, чтобы солдаты не спали, мучились.
Но это достигается таким путем, что как бы сами солдаты виноваты. По типу вот как примерно сейчас приучился делать Кремль. Вроде бы он-то святой, он все правильно делает. А вот народ неправильно что-то делает, поэтому он виноват сам в своих бедах. Ну, так же и у командиров. У сильного всегда бессильно виноват, как писал дедушка Крылов в своих баснях, в пушкинское еще там время. И здесь то же самое. Ну, опять провинился, опять там заточку нашли, вот, опять кто-то там самоволку, вот, нормативы не сдали, да мало ли еще за что. Спать не дают. И так легли 22:00 и ждут, когда кто-то скрипнет. Начальство радостно говорит раз. Там вообще сейчас и двухъярусные койки, кто-то спорил, что сейчас их нет. Нет, есть двухъярусные койки, очень скрипучие. И когда второй скрип, тоже радость со стороны командира. А самая большая, это когда кто-то не выдерживает, переворачивается сбоку на бок. Не лежать же все там 8 часов, да и не очень тут поспишь, когда вот-вот поднимут, уже на подсознание это давит. И когда кто-то скрипнет в третий раз, величайшее нарушение в российской армии, скрип. Нельзя не только там сказать на митинге там Путин хей или что-то еще в этом роде. Нельзя даже на митинге, нельзя просто повернуться сбоку на бок и скрипнуть. Это, так сказать, жесточайшая именно вот железная дисциплина, понимаете? Железная койка, железная дисциплина, вот ежовые рукавицы. Хотя самого Ежова давно расстреляли. Короче, после третьего скрипа рявкает командир, подъем. Все спрыгивают с коек и в чем есть стоят до утра, до 6 часов. Таким образом, обе эти игры нацелены на то, чтобы не дать солдату выспаться. По большому счету, это издевательство над личностью. Вот куда смотрит военная полиция, военная прокуратура, куда она смотрит? Она смотрит в платежную ведомость, когда расписываются они. Значит, формально они есть, получать денежки, льготы, пенсии, квартиры и так далее. А реально их нету. Или знают и молчат. То есть преступное бездействие. То есть, по моему убеждению, надо сажать вообще всех в полном составе. Вот если воинской части в ней такое происходит, надо сажать и вот этого командира или помощника его, который издевается над солдатами. Надо сажать и вышестоящее начальство, по крайней мере, там условно, лишать званий. Сажать всю прокуратуру, трибунал этот чертов там, всех гнать к шиям. А главное, вот этого главного черного шамана, который всем этим командует и крестится на показ. Там бабушка его, меньшевичка, наверное, в гробу перевернулась 1000 раз уже. Не совсем за это она боролась, так сказать, чтобы довести страну, вот и армию до такого. По большому счету, такие вот армейские игры в кавычках являются не просто вот нарушением там или какими-то неуставными отношениями. Это очень серьезно, это подрыв обороноспособности армии, страны во всех смыслах. Солдат, которому не дают спать, он не боеспособен. У чекистов, которые правили и правят уже второе столетие нашей несчастной страной, или уже не совсем нашей, а их, чекист я так и зову, Чекистан, у них была одна из самых страшных пыток – это лишать человека сна. Вот. Только кто там задремал из арестованных, сразу ботают в дверь, орут не спать, не спать, не спать. И вот то же самое в чекистской армии делается по отношению вроде бы к защитникам, вроде бы Родины, вроде бы то действительно они тут родились, и командиры их тут родились, которые над ними издеваются, и чекисты тут родились, которые гнобят народ, тоже они как бы это для них Родина. Да вроде бы и Вова Путин тоже, Шойгу тоже здесь народились. Понимаете, какая она земля-то плодородная у нас. И вот с каким чувством они будут защищать солдаты эту родину. Мне говорили, что было множество случаев,
когда солдаты стреляли друг в друга, в своих так называемых товарищей, точнее врагов по службе, там дедовщина, еще какие-то неуставные отношения. Поэтому, собственно, солдатам стрелять часто не дают. Ну, 3 раза за все время срочной службы, если дадут там, по 3, если повезет, там по 6, по 9 патронов, вообще хорошо. Но даже если и дают, у них за спиной стоят контрактники с автоматами на изготовку, со спущенными предохранителями. И контрактники, они более лояльны к этой вот сатанинской власти, им платят хорошие деньги, и они готовы всадить пулю в любого вот солдата срочной службы, не контрактника, которому вздумается, ну, постоять за свою честь, хотя бы ценой своей жизни. И те же солдаты мне рассказывали случай. Там был офицер, он когда выдавал оружие для стрельб солдатам, автомат или пистолет, одной рукой выдает оружие, а другой держит на изготовку пистолет стволом на того, кому он выдает это оружие. Оказывается, в этого офицера стреляли. Стрелял солдат срочной службы, которому этот офицер чем-то насолил. И как бы ангел у него, хранитель у этого офицера или что. Значит, даже у таких есть сволочей ангелы. Вот, там черный, белый. Короче, автомат заклинило. Выстрел не произошел. Это очень большая редкость. Может, оружие там проверяется все-таки. И с тех пор этот офицер всегда выдает оружие, держа пистолет наготове. Ну вот, вы можете примерно представить себе взаимоотношения в современной российской армии. Вот. Как сами солдаты говорят, ну, вообще отношения, как, не знаю, как в тюряге или где, никому не верь, не бойся, не проси. И дружить можно только с одним-двумя там самыми близкими, верными товарищами. Остальные не знаешь, он стукач, не знаешь, он кто. И куда он будет стрелять, если бой начнется, и в кого. Так что, юноши, обдумывающим житье, еще повод один для размышления. Служить ли в современной российской армии?